Стекла разбитые, ну и на балконе то же самое. Ну, самое главное, что... А, вот еще и стена получается, она тоже трещину дало, и она еще больше. Но это не от того, что сегодня именно прилетело, ну, то есть дало еще волною. Позвонила соседка, говорит, у вас разбиты все стекла. И все, я сразу приехала. Где-то в 5-10 мы были здесь уже. Коммунальники уже, были, уже были, да, уже были, уже даже замеры сделали они с улицы, сделали замеры. Вот тут забили, получается, балкон забили, весь забили. Вот, а так вот на балкон даже выйти было невозможно. Все стекла лежали на балконе. С пяти часов я уже успела все повыносить. Хотя я считаю, что так как близко прилетело, мы еще одевались легким испухом. Я когда ехала, рисовала себе картинки, что у меня квартиры нет. 02.07.2025 року, близько 3 години ночі, військовослужбовці Збройних сил РФ, порушуючи закони та звичай війни, переднього за використанням випалації завдали одного удару по цивільній інфраструктурі Новобаварського району міста Харкова. Внаслідок удару пошкоджено офісні приміщення та приміщення ІСТО. Пожежа на даний час локалізована, постраждалі відсутні.